Daragie друзья, меня зовут Аман, и я живу в Индонезии. Моя страна– это Коморские острова. Сегодня, как я сказал, я поговорю языка русского, просто языка русского, пока я поговорю хорошо на этот язык. И вот, пишите меня на комментариях, в комментариях, и сказать мне, где проблем или где прогрессия. И вот, кликните тоже на бутон на пункту бутон abonner и пойдем со мной на cette aventure. Bonjour tout le monde, je m'appelle Aman Said Mohamed, je suis étudiant en Tunisie et mon pays c'est les Comores. J'essaye de faire des vidéos comme ça pour but de pratiquer la langue russe. À vrai dire, je suis un débutant de la langue russe et j'essaye petit à petit de m'améliorer. Donc, n'hésitez pas à écrire dans les commentaires où est mon problème dans la langue russe ou où est le progrès dans la langue russe. Aujourd'hui, je vais parler des couleurs. Світі в язика французский est couleur. Couleur, dans la langue russe, c'est світі. Et aujourd'hui, je vais parler des couleurs dans la langue russe et dans la langue et les traduire en langue française. И вот я начинаю. Это ключ. Ключ. Два ключи, мы скажем ключи. И вот les clés, мы скажем ключи. И когда это світі, la couleur, это серебряный. Серебряный veut dire en langue française, это argenté. En langue française, это argenté. Et вот, quand je veux dire les clés argentées, des clés argentées, dans la langue russe, je veux dire серебряные ключи. Я повторю, ça veut dire, je répète, серебряные ключи. Это мы скажем в языке французский, в языке русский книга. Книга. Et dans la langue française, ça veut dire livre. Книга. Livre, в языке русский, книга. И это світі, мы скажем что? Мы скажем коричневый. Коричневый. Ça veut dire marron. La couleur marron. Мы скажем коричневый. Et вот, quand je veux dire un livre marron, в языке русский, мы скажем коричневая книга. Я повторю, коричневая книга. Un livre marron, в языке русский, мы скажем коричневая книга. И это в языке русский мы скажем бумага. Бумага. Бумага в языке французский это feuille. Бумага. Бумага. Et это papier, извините. Papier, dans la langue russe, nous disons boumaga. Ça s'appelle boumaga. Et вот, si vous voulez dire un papier blanc, et вот, мы скажем белая бумага.
Я повторю, Билая бумага. Почему это цвет это белый, белый это blanc и papier это бумага. Вот un papier blanc, c'est Билая бумага. Билая бумага. Я повторю, Билая бумага. Это черный, это книга, извините. Тоже книга. И это цвети, это черный. И вот, если мы нужно сказать в языке французский un livre noir, мы скажем в языке русский книга, черная книга. В языке русский мы скажем, что черная книга. Я повторю, черная книга. Черный, noir, книга, livre. Un livre noir, черная книга. Это тетрадь. В языке французский cahier. И когда cahier, это цвети. Cette couleur, мы скажем, что желтый. Я повторю, желтый. И это, я повторю, тетрадь. Мы скажем тетрадь. В языке французский это cahier. Cahier, тетрадь, jaune, желтый. И un cahier jaune, мы скажем, что желтая тетрадь. Я повторю, желтая тетрадь. Это тетрадь, это тоже тетрадь. C'est aussi un cahier. Et это цвет, cette couleur, оранжевый. Cette couleur, мы скажем, что оранжевый. Et вот, c'est à cause de la lumière que vous voyez comme un petit rouge, mais c'est un orange. Оранжевый. Donc, orange, в языке русский, оранжевый. Cahier, тетрадь. Un cahier orange, мы скажем, оранжевая тетрадь. Я повторю, оранжевая тетрадь. Это тоже книга. И это цвети, мы скажем, зеленый. Ça, c'est un livre. Et cette couleur, мы скажем, зеленый. Я повторю, зеленый. И если мы нужно сказать cahier vert, livre vert, мы скажем, что зеленая книга. Я повторю, зеленая книга. Это тетрадь тоже. И это цвети, мы скажем, красный. Красный в языке русский, в языке французский это rouge. Красный. И тетрадь в языке французский это cahier. Donc un cahier rouge, ça veut dire en russe c'est красная тетрадь. Красная тетрадь. Я повторю, красная тетрадь. Это ручка. Ручка в языке русский это стило. В языке французский, извините, это стило. И когда мы нужно сказать un stylo bleu, в языке русский мы скажем синяя ручка. Синяя ручка. Я повторю, stylo dans la langue russe, nous disons ручка. Et un stylo bleu dans la langue russe, nous disons синяя ручка.
Я повторю, синяя ручка. И синий – это bleu, ручка – это stylo. Un stylo bleu, синяя ручка. Это свети, cette couleur. Мы скажем Siri, la couleur gris. La couleur gris, мы скажем Siri. Siri в языке французский это gris. И когда мы нужно сказать это мы скажем нунус. Нунус в языке русский плюшевого мишку. Я повторю, плюшевого мишку. Плюшевого мишку. И это couleur, cette couleur gris, la couleur gris в языке русский мы скажем Siri. Siri. Et quand nous voulons dire un peluche ou un nounours gris, dans la langue russe, on va dire Siraya Pluchivova Mishku. Siraya Pluchivova Mishku. Я повторю. Siraya Pluchivova Mishku. И вот, дорогие друзья, добро пожаловать в моя канала. Если мы начинаем изучать, мы совершаем ошибки. И кликайте, напишите на комментарии, меня на комментарии, где моя проблема и где моя прогрессия. И пойдем со мной на эту авантюру. Кликайте на бутон абонировать и пойдем со мной на эту авантюру. И как я сказала, я сделаю это видео, где будет говорить языка русского, где будет говорить языка русского, пока я поговорю хорошо на этот язык. И вот, до свидания и пока.